Виттен Радхаус. Та да, вот решили, что ж по речке плавали мимо Виттена. Они посмотрели, что оно так. А тут, оказывается, на этой площади еще и торговля идет товаром. Значит, получается вторник, четверг и суббота с 8 до 14 возле Радхауса. Плац. Ну вот на этом плаце. И уже люди все собираются. И домик такой интересный. Церквушка тут, но ну, она сейчас закрыта деревом, не видно. Я сейчас с другой стороны попробую снять. А до речки вот хорошо 592 в это банков. Так. Вот так церковь уже краще стало видно. А этот улочка, куда трамвайчики ходят. Кебаб-центр. цены такие слывки всякое интересное а вот и платье в ракушках все так 50 процентов скидка может кому надо Угу. Ага. А сейчас вот буду... а, а, это платье 99 получается. Ну вот у них тут все с ракушками. Шпильпалац. Шпильпалац. Шпиль палац. Ага. Deutsche Rotes Kreuz. Ага. А вот это какое-то историческое здание. ты да? И что он там, аж 17, аж 1865 что-то. Да, стало, короче, была вилла, шпаркаса, потом еще, еще и стало вот Евангелическая поп-академия. Вот так вот. А тут интересный памятник. Тюльпану или цибулька? Вот интересно. Угу. Я так думаю, что тюльпану все-таки. такой квартал. Вот так и мимо дома. Он, наверное, ж красивый, если сдалека смотреть. Так, сейчас я на мостике, над руром Під яким от солнца прятався. А так тачей небагато тут і... Растояние невелике, ого як мост трусить. А вот поворот с моста сразу на велодорожку. И вот та велодорожка ВД до паромчика. Да. Ну, в общем, какое здание такое производственное взял, и так хорошо разрисовал. И вроде граффити с другой стороны красиво. добрался до речки но тут подходит очень мало сейчас сюда катер проплывет, люди уже чекают. Не взяв у нас катер, обида, нема мест. Ой, ну треба заранее заказувати білети. На березі є лавочка, де можна посидіти, подивитися на річку і на у той мостик, коли не взяли на катер. Загорожено. Вот поворотик кречки. А так и не пройдешь, все загорожено, загорожено. Вот.